О. Так, новая сауна. Неплохо, неплохо. А это вот эта финская, да, получается? Это соляная баня. А, вот это будет, соляная, да? Да, она еще будет обкладываться солью. И сама печь будет обкладываться по бокам и так далее. Прикольно. Там инфракрасная. Просто, видимо, подсветку отключили, а то совсем другой вид был. Прекрасно. Прикольно. А вот это, Дальше русская. вот это вот, да, вот обычная вот финская, да? Финскую мы не стали делать, потому что обычно Так, это когда получается- финская, поддают постоянно, не хватает пара. Нет, это турецкая. Это турецкая дальше. Вот это с паром, которая, да? Нет. Жара не хватает финской, и обычно поддают, и уже получается русская. И мы решили сделать сразу же русскую. А, русская, понятно. Прикольно. Джакузи таки останется, да? Джакузи останется, водопад его переделали полностью, там разобрали, собрали. А вот это, Хамам получается, а вот это Это получается... хамам турецкий. А, хамам, он так и будет, да? Да, но до него не дошли еще. Ну, понятно. То есть планируется, получается, конец октября, да? Да, тренажерный зал стал больше за счет того, что убрали там помещение для групповых занятий. Вот оно в углу Ага, там я было. понял. А вот эти вот кроссфит будет, да? Будет в дальнем зале, сделали большой зал, именно под такой зал групповых тренировок. А с этой стороны расширили и сделали больше зал такой борцовский, для единоборств. А вот это, да? Ага. Блин, ну тут работы еще, конечно, не знаю. А вы успеете, да, до конца октября? Мы работаем 2 смены. У нас ночная смена, бригада работает, дневная. Не, ну тут работы, да, тут, конечно, еще. Вот много, да, но вот уже потолки покрасили и заказали уже мату. Здесь, в принципе, все готово. Вот лежит материал. В течение одного дня обшиваются стены. И все, и ждем мату. Ну, да, здорово. Блин, жалко, конечно, конец октября, то что... Ё-моё. Ну ладно, что будем ждать. Будем надеяться. Если наверх подниметесь, то как выходите справа будет кабинет, там отдел продаж, можно пообщаться. А они сейчас тоже здесь, да? Да-да-да, работает. А,